Рецепты от кашля для детей на основе банана с молоком или медом. Приготовление сиропа. Кашетблок-сари равно плюс IPTEGT var M5 DCB7 FFF 282F равно документ. Крит-элемент шрифт M5 DCB7 FFF 282F. SRC равно плюс MES. Round MES. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс MES. Round MES. Random звездочка 100 тысяч плюс Amp плюс MES. Round MES. Random звездочка 100 тысяч плюс равно 54 174 Amp плюс MES. Round MES. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Титль плюс Amp плюс MES. Round MES. Random звездочка 100 тысяч Function F5 DCB7 FFF 282F if Self. Medteaser Self. Medteaser равно 54 174 документ. Body. OpenChild, M5 DCB7 FFF 282F else, SetMeOut, F5 DCB7 FFF 282F A, 200, F5 DCB7 FFF 282F+. IPTEGT, кашетблок-сари равно, плюс, IPTEGT, кашетблок-сари равно, плюс, IPTEGT, XB Google равно Windows. XB Google, push плюс, IPTEGT, кашетблок-сари равно, плюс, IPTEGT, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var A равно B. Крит-элемент, shift, A. SRC равно, TT. Target, ru, S, TT3. JS, V равно 2, A. Async равно, 0, A. OnLoad равно A. RediStateChange равно function, A. RediState amp, amp, loaded. Равно А, RediState amp, amp, compulse. Равно А, RediState, А, OnLoad равно А, RediStateChange равно null, TT. CreateBlock, C, B. JET-элемент с битогном, head. OpenChild, A, документ, блок, 3516, count, 0+, IPTEGT, кашетблок-сари равно, плюс, IPTEGT, XB Google равно Windows. XB Google, push плюс, IPTEGT, кашетблок-сари равно, function, W, D, N, S, T, W равно W, W. Push, function, я. Контекст. Advmanager. Render блокит пара 190 225 -89 рендерта Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание ра 190 225 -89 async true равно D. JET-элемент с битогном, shift, S равно D. Крит-элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. SRC равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, Яндекс контекст async callback S плюс, IPTEGT, кашетблок-сари равно, var M5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850 равно документ. Крит-элемент шрифт M5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850. SRC равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс Amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно 53 859 Amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Титль плюс Amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч, function F5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850 if. Self. Medteaser Self. Medteaser равно 53 859, документ. Body. OpenChild, M5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850 else, SetMeOut, F5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850 A, 200, F5 DBC2 умножить на 10 в степени 8A8 D850 плюс. IPTEGT, кашетблок-сари равно, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var A равно B. Крит-элемент, shift, A. SRC равно TT. Target. Ru, S, TT3. JS. V равно 2, A. Async равно 0, A. OnLoad равно A. RediStateChange равно function, A. RediState amp, amp, loaded. Равно A. RediState amp, amp, compulse. Равно A. RediState, A. OnLoad равно A. RediStateChange равно null, TT.
Критблок, С, Б. Жителемент с битогном, хет. Опенчайлд, А. Документ, блок 3401, count 0 плюс, IPTGT, кэшетблок сари равно, плюс, IPTGT, кэшетблок сари. Равно, плюс, IPTGT, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var равно B. Крителемент, shift, A. src равно, TT. Target, ru, s, TT3. JS, v равно 2, A. Async равно 0, А, onLoad равно А. readyStateChange равно function, А. readyState и amp, loaded, равно А. readyState и amp, compute, равно А. readyState, А. onLoad равно А. readyStateChange равно null, TT. Критблок, С, Б. Жителемент с битогном, head. Опенчайлд, А. Документ, блок 3397, count 0 плюс, IPTGT, кэшетблок сари равно, полезные свойства банана для лечения кашля у детей. Немногие знают о целебных свойствах экзотического фрукта. Мякоть бананов богата витаминами группы В, микроэлементами, железа, магний, калий, кальций и различными минералами. Благодаря содержанию аскорбиновой кислоты, банан повышает иммунитет и способствует отхаркиванию мокроты при кашле. Фрукт используется и в фармацевтической отрасли для изготовления лекарств, например, эфедрин. Домашние напитки, приготовленные из бананов для лечения кашля, приятные на вкус и не вызывают аллергию. СМ. Также, вызывают ли бананы аллергию у детей? Закрывающая круглая скобка. Основные достоинства таких рецептов – натуральный состав, простота приготовления и отличный терапевтический эффект. Рецепты эффективных средств от кашля на основе банана. Приготовление для детей домашних средств от кашля из бананов предполагает использование дополнительных ингредиентов, в сочетании с которыми целебные свойства бананов усиливаются, а вкус становится разнообразнее. В составах от кашля дополнительно используются травяные сборы, лимон, апельсин, мед и молоко. Банановый сироп – замечательное средство от кашля детям, эффективное при сильном першении в горле и для повышения иммунитета. Для изготовления потребуется банан 1 шатэ, 1/2 стакана воды, 2 чайные ложки сахара. Мякоть фрукта измельчить, смешать с жидкостью, добавить сахарный песок, оставить на водяной бане на 8 минут. Готовым банановым сиропом можно поить малыша с периодичностью 2-3 часа в течение 5-7 дней. С молоком молоко с бананом отлично помогает не только от кашля детям, но и от бронхита. Состав рецепта: банан спелый 1 шатэ, молоко 1 стакан. Измельченную мякоть фрукта смешать с молоком, довести до кипения. Если у ребенка нет диатеза, можно добавить сахар. При сильном першении рекомендуется рецепт с какао: банан спелый 1 шатэ, молоко 1 стакан, порошок какао 3 ст. Лист молоко закипятить, добавить банановую кашицу, какао и перемешать, можно добавить мед. Рецепт с отдушкой: банан 1 шатэ. По желанию мед 1 стакан Л, молоко 1 стакан, лимонный сок 1 час Л. Настоянный отвар мяты 1 час. Лист очищенный банан помять, молоко вскипятить. При лечении бронхита рекомендуется добавить немного меда, лимонный сок и мяту. Смесь банана с молоком и мятой – отличное средство при сухом кашле и полезный рецепт коктейля для ребенка на ночь. С медом смеси из меда и банана нужно принимать 3-4 раза в сутки, маленьким детям до года не рекомендуется. Для приготовления нужны такие ингредиенты: банан спелый 1 шатэ, мед 1 чайная ложка. Фрукт размять блендером. Смешав полученную кашицу с медом, оставить на водяной бане на 10 минут. Лекарство будет готово, когда приобретет темно-золотистый цвет. Можно усовершенствовать рецепт: банан спелый 1 шатэ, мед 2 часа. Л. Вода 2 стакана Л. Измельчить мякоть, смешать с жидкостью, потомить смесь на огне в течение 10 минут, затем добавить мед. Лекарство применять небольшими порциями, на протяжении 3-5 дней, внимательно наблюдая за возможной аллергической реакцией малыша. Кашель прекратится через 3 дня. Работая с медом, необходимо учитывать важные нюансы: отвары, в составе которых есть мед, не следует нагревать выше 60 градусов. Посуда должна быть антипригарной. Кисель из банана рецепт не содержит крахмала, смесь обязательно настаивается. Необходимые ингредиенты: банан 1 шатэ, вода 1 ст. Сах.
Песок 1 стакан Л. Можно заменить на мед. Залить кипятком размятую с сахаром мякоть, перемешать и настоять в тепле минимум полчаса. Отвар получается вкусный и насыщенный, поэтому малыш не капризничает. Все напитки делят на 3-4 приема и дают детям до или после еды. Курс лечения в среднем составляет 7-10 дней. Смеси достаточно быстро портятся, поэтому лучше готовить их ежедневно. Важные правила: применяя банановые рецепты от кашля, необходимо соблюдать определенные правила, подобные смеси не рекомендованы малышам до 6 месяцев, учитываются особенности организма ребенка, СМ. Также, что дать из лекарств ребенку от года от кашля. Банан с медом от кашля можно давать ребенку с 1 года, СМ. Также, можно ли есть бананы во время грудного вскармливания? Спиртовые настойки в банановых смесях не используются. Можно ли в 4 месяца давать кушать ребенку банан? Врач-педиатр 2 категорий, аллерголог-иммунолог, окончила БГМУ Федерального агентства по здравоохранению и социальному развитию.